Друзья, всем привет! Сегодня в обзоре рассмотрим очень интересные трибридные наушники от новой компании Apivio-X стоимостью $229, и приходят они в небольшом красном кейсе, где есть логотип компании, в том числе и здесь, и указано название этой модели Grid, но тут уже указаны технические характеристики. И за звук в этих наушниках отвечает динамический драйвер диаметром 10 мм, 4 арматурных излучателя для средних и высоких частот, и дополняет все это дело драйвер костной проводимости, но чувствительность составляет 104 дБ, и они получили сопротивление 16 Ом. Теперь давайте рассмотрим комплектацию этих наушников более подробно. Довольно вместительный фирменный кейс для хранения наушников. Наушники. Как по мне, очень даже хороший кабель с коннекторами 2 пин и штекером на 3-5 мм джек. Ну и набор силиконовых амбушюр и пенные насадки. Наушники очень крупные и выполнены полностью из темной смолы, а лицевая панель имеет довольно необычное и даже в некоторой степени уникальное оформление с небольшим 3D эффектом, что смотрится очень даже круто. Да и логотип компании на обоих наушниках неплохо так вписывается в общую концепцию вот этого немножко даже мрачного дизайна. Ну а здесь у них располагается разъем 2 пин для подключения кабеля, и рядом находится 3 небольших отверстия для компенсации. Ну а звуковод у этих наушников металлический, оптимальный по длине и ширине, с защитной сеточкой и бортиком для более лучшей фиксации амбушюр. Ну и с посадкой и удобством лично у меня проблем не было. Использовать их можно как с комплектными амбушюрами, так и с любыми другими, но желательно выбирайте более широкие, и вот тогда будет прям отлично. Есть и шикарная звукоизоляция, и очень удобная посадка. Но я безусловно должен вам сказать, что это наушники точно не для маленьких ушей, так как даже у меня они довольно сильно торчат из уха, если смотреть на это со стороны. Ну, например, меня это лично не беспокоит. Но сказать вам об этом я считаю, что должен, так как для кого-то это может быть очень важно при выборе наушников. Ну а теперь давайте поговорим о том, как звучат трибридные наушники Apivio-X Grid. Вот так выглядит и график частотной характеристики, и эти наушники имеют усиление низких частот на 8 дБ с очень плавным переходом к области нижней середины, а акцент в области верхней середины здесь имеет усиление на 10 дБ, что делает звучание этих наушников более энергичным и эмоционально насыщенным, но достаточно сдержанным, так как высокие частоты в этих наушниках находятся на довольно темной стороне. Я могу сказать вам точно, что это совершенно не яркие, не резкие и вообще не светлые наушники. Здесь просто выдержана очень теплая и притемненная подача для любителей более комфортного и теплого расслабленного звучания, без акцента на всякие микронюансы и явную аналитику с техничностью. Но я думаю, что кому-то и такая подача очень даже понравится, хотя лично я бы все же не отказался, если бы высокие частоты тут были более продолжительными. Я считаю, что это определенно бы сыграло им на пользу. Ну а теперь давайте разберем звучание этих наушников более подробно. Ну что, друзья басхеды, ликуйте, вот они, наушники с уже реально мощным басом, так как в Apivio-X Grid низкие частоты — это буквально основа их звучания, создающая мощный и глубокий фундамент. И явная басовитость этих наушников проявляется уже сразу с первых нот. Бас уверенно опускается в самые нижние регистры, создавая на выходе плотное и насыщенное звучание, которое буквально уже ощущается физически за счет небольшой, но тем не менее слышимой работы костного излучателя. И в этом диапазоне бас не просто слышен, он реально даже чувствуется, благодаря некоторой вибрации, которая добавляет звуку необходимую массу и глубину. И бас в этих наушниках очень глубоко проникает в абсолютно любые композиции, придавая им должную насыщенность и объем и полновесность. Особенно это заметно в современных электронных направлениях. Любители техно и подобных жанров определенно будут довольны, так как по восприятию бас тут действительно мощный, сконцентрированный, но при этом совершенно не размытый на текстуру. Самое главное, хорошо контролируемый, что предотвращает его доминирование над другими частотами. А мидбас в этих наушниках, конечно, хорош. Он панчевый, упругий, но
немного гладкий по восприятию, с очень даже хорошей слышимостью сатурации и дисторшена, хотя на мой вкус лично я бы хотел, чтобы он был все-таки чуть попрозрачнее и повоздушней, но тем не менее басовые партии инструментов, таких как бас-гитара, звучат глубоко и отчетливо слышимо, сохраняя хорошую теплую естественность своей подачи и заметную ритмичность, что делает звучание в этих наушниках более привлекательным и уж точно не скучным. И в целом низкие частоты — это точно сильная сторона этих наушников, обеспечивающая насыщенное, мощное и контролируемое звучание с довольно быстрой и точной атакой. Они придают музыке необходимую фундаментальную основу, дают правильный задорный панч, обеспечивая на выходе хорошую энергичность и глубину, что делает прослушивание абсолютно разных музыкальных жанров более захватывающим и эмоционально насыщенным. А вот средние частоты в Apivio X-Grid — это без преувеличения еще одна из самых захватывающих частей их звучания, так как они буквально здесь кипят безумной энергией, создавая ощущение непрерывного движения, я бы даже сказал некого эмоционального напряжения, заметного уже в очень крутых кинематографичных саундтреках. И поверьте мне, эти наушники точно не оставят вас в покое, так как этот диапазон отвечает за передачу вокала и инструментов с удивительной эмоциональностью и очень явным присутствием, поэтому вокал в этих наушниках звучит уже реально очень насыщенно и выразительно, и буквально каждое слово, каждая интонация передаются с такой четкостью и даже чувствительностью, что кажется, будто вокалист стоит и выступает сейчас прямо перед тобой. То есть в этих наушниках он явно выдвигается на передний план, будто вы просто попали к нему сейчас на концерт, и любые нюансы голоса от легкого шепота и до каких-то мощных криков в тяжелых жанрах воспроизводятся в этих наушниках с хорошей детализацией, разрешением, достаточной прозрачностью, добавляя музыке настоящую эмоциональную глубину и большую натуральность и живость композиции, которая, я считаю, определенно должна быть сохранена в любых наушниках. То есть вот эта естественность подачи в любом случае не должна быть потеряна. И вот на ней эти наушники определенно отлично удерживают фокус при прослушивании. Причем и гитары, особенно электро, в этом диапазоне стоит отметить, что звучат прям крайне резво и с характерным драйвом. И каждое движение медиатора по струнам, каждая нота, все это ощущается с очень удивительной четкостью и прозрачностью. И вот это сочетание некоторой добавочной агрессии и заметной музыкальности в гитарных рифах придает трекам особую и необходимую, как по мне, энергию, которая как раз и хорошо заряжает вас во время прослушивания. Да и ударные барабаны также играют важную роль в этом диапазоне. И каждый даже слегка легкий удар по барабану передается так, что ты буквально чувствуешь весь вот этот ритм, так как все-таки костник тут определенно в этих наушниках стоит неспроста и добавляет в этом диапазоне реально куда больше атмосферы и больше эмоций при прослушивании этих наушников. И вот все, кто ни разу не пробовал наушники с таким типом излучателя, я прям смело могу рекомендовать эти наушники для, так скажем, первой пробы. Ну и подводя итог, средние частоты в этих наушниках делают звучание плотным, собранным и максимально насыщенным, добавляя музыке заметную динамичность и эмоциональность. Этот диапазон создает основу для музыкальных инструментов и вокала, делая их звучание более живым и выразительным. И вот эта энергия, которую они передают, реально захватывает дух с первых секунд и держит, можно сказать, до самого конца. Поэтому просто включайте подходящую музыку, да наслаждайтесь. Ну и высокие частоты в этих наушниках создают очень приятную атмосферу расслабленности и тепла. Они заметно тут так притемненные, что сразу убирают из звучания вообще какую-либо возможную резкость или светлость, даже самую небольшую, часто встречающуюся как раз в наушниках с более агрессивными и выделенными верхами. И вот эта их притемненность делает на выходе звук в какой-то степени немного мягким, аналоговым и, я бы сказал, в целом крайне ненавязчивым. То есть как раз идеально для очень длительного прослушивания. И вот эта гладкость высоких частот особенно заметна при воспроизведении таких инструментов, как флейты или скрипки, а также при воспроизведении вокала. Цимбалы, тарелки и перкуссионные звуки звучат сдержанно, но достаточно детально, чтобы сохранить свою ясность и отчетливость, но безусловно они не доминируют в миксе, а скорее просто как-то аккуратно дополняют его, добавляя совсем легкие акценты и необходимые текстуры, которые уже и обогащают
общий звуковой фон. И комфортность высоких частот достигается благодаря их очень теплой подаче. И вот это тепло создает ощущение, будто звук окутывает вас мягким и бархатным одеялом. И сибилянты, которые часто могут быть резкими или раздражающими, здесь сглажены до такой степени, что их присутствие становится практически незаметным, что особенно уже ценится при прослушивании вокальной музыки или плохо записанных или сведенных музыкальных композиций. То есть, если в вашей библиотеке есть музыка, которая в какой-то степени не идеальна, а такое вполне может быть, и это нормально, и даже у меня есть пару треков, которые, как по мне, вообще далеки по сведению от идеала, то с этими наушниками вам абсолютно не о чем переживать, так как они совершенно никак не подчеркнут вот эти все нюансы и проблемы сведения, а просто комфортно донесут вам только то, что необходимо. В общем, высокие частоты в Apivio X-Grid это про мягкость и комфорт. Они не стремятся к агрессивной какой-то детализации, а скорее предлагают просто сбалансированный теплый звук, который просто приятно слушать без усталости и даже на высоких уровнях громкости. Но если вам нужна какая-то безумная техничность, детальность и аналитика, то, ребята, это безусловно нужно смотреть в сторону других наушников. Ну а все остальные ребята, кто любит вот именно такую подачу, точно оценят их по достоинству. Ну и звуковая сцена в этих наушниках довольно широкая и хорошо разделенная, инструменты и небольшие фоновые элементы в композициях четко и явно локализованы, что создает хорошее ощущение объемности, звучания и пространства. И в треках с более уже сложной аранжировкой, например в симфонической музыке или прогрессивном роке, наушники отлично справляются с отделением слоев и выделением необходимых деталей, не создавая так называемого эффекта каши, так как вы чувствуете, что каждый инструмент микси имеет свое выделенное под него место, без какого-либо размытия образа. Да и глубина сцены в этих наушниках довольно хорошо выражена, с ощущением многослойности и пространственности звука. Фронтальные и задние планы четко разделены, что позволяет различить удаленные и ближние источники звука, и это создает необходимый эффект присутствия. Когда музыка окружает слушателя, а не просто звучит как-то в одной плоскости. В общем, звуковая сцена в этих наушниках получилась с умеренной шириной и глубиной, обеспечивая довольно естественное и уютное восприятие пространства. Инструменты и вокал хорошо локализованы, немного выдвинуты вперед по построению, создавая отличное ощущение присутствия в небольшом концертном зале. Да, хоть она и не столь масштабна, как в некоторых других, уже более дорогих моделях, но зато вот эти наушники предлагают точное и правильное разделение инструментов, что делает звуковую сцену очень комфортной и понятной для восприятия. А вывод по трибридным наушникам Apivio X-Grid у меня получился таков. Это очень музыкальные и теплые по своей подаче наушники с довольно мощным и панчевым басом, теплой, но достаточно энергичной, эмоционально выделенной серединкой и очень смягченными и притемненными высокими частотами. И для всех, кто любит мощный выделенный бас и при этом совершенно неутомительную и очень комфортную подачу, я могу смело порекомендовать эти наушники. А ссылка на их покупку находится, как всегда, в описании и в закрепленном комментарии под видео. С вами был IC Genius, спасибо всем за просмотр, всем удачи и пока.